Осенью и зимой дети, да и взрослые чаще простужаются, чаще болеют. И если вовремя не отреагировать на первые симптомы заболевания, а часто это именно боль в горле, то можно получить тяжелые осложнения. Лечат горло неправильно, не по назначению. В результате этого возникают серьезные осложнения, которые требуют назначения антибактериальной терапии. Но если взрослым можно объяснить необходимость принимать соответствующие таблетки и микстуры, то детей убедить в этом куда сложнее. И вот именно эту сложную задачу решает инновационный продукт Натурсепт – леденцы на палочке с лекарственными растениями, исландским мхом, корнем алтея, концентратом аронии и шалфея. Уникальное сочетание лечебных свойств этих растений отлично лечит горло. Натурсепт – это не только натуральный состав компонентов, но и еще удобная форма выпуска. Это безопасная форма для детей, приятный вкус, не содержащий красителей. Эти препараты позволяют быстро, эффективно и качественно лечить горло у детей без вреда для здоровья. Такие леденцы на палочке понравятся детям. Вы или ваш ребенок приболели? Леденцы Натурсепт – это просто целебная конфетка. Мамы могут быть спокойны, это вкусно и безопасно. Кроме леденцов, Натурсепт выпускается в других формах.